Всем приветик. Какая-то очередная попытка побыть travel-блогером. Сегодня невероятная компания. Там сзади Влада, фотографиня, Эзра. Его вы видели на другой части Ютуба. На темной части. Вот, у нас сегодня все позитивнее и веселее. Но, тем не менее, мы едем в очередные ебеня в район горы Масор. На какое-то закрытое военное стрельбище Цааля, где лежат подбитые военные самолетики. Очень интересно там полазать. Говорят, там можно проехать только на кроссовере, а у нас, не знаю, даже не паркетник, просто Subaru Impreza. Но будем верить. А камеру держит сейчас Леша. Леша может показать себя. Леша офигенный чувак, руфер. Мне кажется, чувак, который что-то понимает в урбексе и в том, чтобы лазать по всяким местам, где еще не ступала нога человека. Поэтому познакомил вас с компанией. Посмотрим, что у нас получится сегодня наснимать и наэксплорить. Главный совет, который я могу дать со всеми этими travel-съемками: пользуйтесь солнцезащитными кремами. И сидите дома. В 12 дня, во всяком случае, точно. Там был указатель, на котором отмечено, что мы ниже 126 метров уровня моря. А запах вы бы чувствовали. А. О чем? Не похоже прям на вау-смотровую площадку, но вообще даже на самом деле немножко обидно, потому что это настолько привыкаешь это все видеть, что это не производит уже такого впечатления. Когда я первый раз приехал в Израиль в 16 лет, я вот смотрел на все это и думал: это чё? Это тоже на нашей планете? Я никогда не думал. Не, ну меня прям, я помню, Мертвое море очень впечатлило. Может, поэтому я так много сейчас на нем снимаю. Мертвое море очень хорошо. Да, ну типа удивительно, что это каменная пустыня. Я ничего не знаю, просто у меня отец геолог, он мне всегда рассказывал типа про осыпи, оползни всякие и так далее, про селевые потоки. И здесь видна вся инженерная геология. То есть, я не знаю, где-нибудь на Урале в России, где нужно было бы пробурить скважину на километр, и чтобы это было без деревьев, чтобы вот увидеть вот все это. А здесь оно само по себе такое. Это впечатляет. Ну, это же все вот уходило... Древнее море какое-то, вода уходила, и это формировало весь рельеф. Возможно, вот это был бережок, например. Ну, мне прикольно иногда о таком задумываться. Рассказывает мой опыт фотосессии в Израиле. Самые лучшие фотосессии у меня начинаются тогда, когда заканчивается дорога! Еще так мало осталось белых пятен на карте, поэтому любое новое место я встречаю просто аплодисментами и нетерпением. Интересно, что я довез ребят типа по самой простой дороге, начался самый сложный участок дороги, и посадили за руль Владу, потому что я очень хотел поснимать на дрон. Я еще никогда не снимал на FPV дрон во время движения машины. Мне интересно было это испытать, и в целом здесь очень клево, поэтому как будто бы здесь есть потенциал. Но здесь какая-то закрытая военная зона, а я начинаю вспоминать, что кто-то говорил, что эти самолеты на каком-то военном стрельбище Цааля были, но вроде как заброшено. Может, не очень заброшено. Есть еще одна машина. Очень, таки я уже в нее автобус въехал. Давай мне хоть какую-нибудь оставят. По поводу дороги. Наверное, когда сухо, то проехать при должном навыке и не полностью загруженной тачке можно почти на любой машине. Но правда, лучше пожалейте свою птичку, обратитесь к корешу с кроссовером. Не повторяйте моих ошибок. Ну, встретили, поедем дальше. Она смотрит на нас, мы смотрим на нее. Искра, буря, безумие. Блин, ну тут очень красиво просто. Все эти деревья, это какой-то вау. Такая саванна. Так, ну все, давай. Территориально мы начинаем съемку в долине Арава, у подножия горы Масор.
Это самая жаркая пустыня Израиля. Пик температуры этим летом был 48,9 градусов. Но в целом, все лето здесь днем больше 40 градусов. А зимой, в сезон дождей, неожиданно может размыть дорогу. И тоже не получится сюда добраться. Поэтому то, что мы снимаем в этих местах, уже заставляет мое сердце биться чаще. Если ты бывал в разных пустынях Израиля, то ты заметишь, что это не похоже на обычный Негев или Иудейскую пустыню. Арава – это длинная и широкая пустынная долина в Израиле и Иордании. Она простирается примерно на 166 километров от южной оконечности Мертвого моря до Эйлатского залива. Она является частью огромного разлома Сирийско-Африканской рифтовой долины. И, конечно, это стратегическая зона, ведь здесь проходит израильско-иорданская граница. Держу в курсе. Уже пару раз казалось, что мы пробили бак. Все время какие-то очень неприятные звуки издает машина. И камни, царапающие ее. Но мы все еще не развернулись. Ребята! Смотри, что нашел! Какой разъем! Будет забавно, если я бегу прям на мину. Но я нашел эту фигню. Возможно, вообще этот самолет того не стоит. На самом деле дорога сюда просто пиздец. Но на самом деле все эти детали впечатляют. Я подробно расскажу, как мы до сюда добрались, и что это вообще за такое. А пока надо просто пофоткаться в этом всем. 5000 лайков, и я выложу локацию. Ну, лучше репостов. Слышали его? 5000 репостов и выложим локацию. Ёпить, самое обидное, что мы находимся в воздушном пространстве Иордании, или там какого-то аэропорта, и нельзя полетать здесь дроном, чтобы снять всю локацию. Но даже так, это, конечно, все прикольно. А что ты думаешь про место, куда мы приехали? Нормально, раскрасили. Мы не проверяли эту информацию, но по легенде эти самолеты здесь с 6-дневной войны. Если это так, то можете представить, 60 лет эта локация ждала, чтобы мы сделали в ней съемку. А, вот типа они туда крепились. Ребят, ну... Я долго вообще думал про то... Ты много размышляешь о том, что твоя фотография, что не твоя фотография, вообще, что тебе интересно снимать или где тебе интересно снимать. Ты пробуешь снимать, я не знаю, все, там, не знаю, беременности, семейные съемки, портреты, пейзажку, бизнес-съемки, косметологии, что угодно. Но вот находясь сейчас здесь и сидя на этом самолете, понимаю, что, ну, видимо, мой путь фотографии — это съемки с вами где-то в ебенях. И, ну, мне очень нравится эксплорить и самому открывать новое, а потом вот в эту новую, в невероятные природные локации или вот такие заброшенные объекты вписывать человеческий портрет. В этом довольно много смысла для меня. Из-за того, что мы не на самой проходимой машине, мы не доехали до самой горы Масор, но мы проверили рядом и нашли 4 самолета и какое-то нереальное число отстрелянных снарядов и остановились на вот этом самолете нейтрального цвета, чтобы сделать основную съемку, так как уже начинался закат и времени было просто в обрез. Огонь, вода, Спасибо, что досмотрел до конца. Поделись
лайком и комментарием под этим влогом, если тебе было интересно. Инстаграмы всех участников я оставлю в описании к этому видео. Но если тебе интересна локация, в которой это все происходило, то можешь написать мне в Инстаграме в директ, и у меня есть закрытый телеграм-канал, куда я присылаю все точки с мест, где снимаю, подробное описание и фотографии. Спасибо, и увидимся на следующей съемке.